кровотечением лечили 8 часов ее. 8 часов лечили отравление. Вместо того, что УЗИ вначале показало, какой результат и все. Ну, никто и... Я обратился к Литвиду в 2011 году, в феврале месяце. По сей день еще не рассмотрено дело. Вот так футболят с места на место, и никто э, толком не рассматривает. Никто не даст ответ, почему так долго длится. В результате, вот пожалуйста, я бы уже и бросил это дело. Вот, вот я привез, вот моя жена 7 февраля умерла. Умерла по халатности врачей. И, и если бы рассмотрели то дело, и врачи знали, а клиника экспертная комиссия по сестре прислала бумаги о том, что действительно больница виновата, действительно факты есть такие притуры. И в все эти бумаги лежат. Оперуполномоченные дают отказные материалы, суды возвращают. Оперуполномоченные опять отказные, суды возвращаются. И так уже шесть раз. Это по сестре только. А, и это самое. В результате врачи знают, что э, безнаказанность. И не потому, что закон у нас такой. Нет, закон у нас позволяет оказать этих врачей. Но представители закона, которые представляют закон и которые следователи должны это сам, они просто-напросто игнорируют этот закон и не выполняют. Они говорят, а что мне будет? Ну, самое большее, что мне будет, выговор. Больше ничего за это не будет. Вот такая ситуация. И вот на данный момент у Каховки по моей жене вот то же самое возбуждено уголовное дело. Уже полгода длится. Что, что касалось как бы отследователей надо? Отследователей всего лишь навсего надо было, чтобы они э, опросили врачей и направили на суд медэкспертизу. Все, больше ничего нет. Это надо полгода, целых полгода. А по сестре, чтобы отправить, то есть есть уже вина в больнице, ну конкретных лиц врачей только надо. То есть, опять же, надо направить по сути экспертизу. Три года уже. Скоро. 2, 9 февраля будет три года, как рассматривается дело. И вот мне жалко, конечно, что здесь нету и... Николая Михайловича Костяка нету, это там. Я, я бы с удовольствием, я неоднократно к нему обращался. Как он в такую Кахоку приезжает, я всегда это. У больницы в реанимации. Э, получается, что реанимация полностью не обеспечивается. Ни, ни вата не выдается, ни шприцы, ни, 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 спирт, ничего. Даже, мы не говорим уже за основное лекарство. И получается... Элементарно. Всего лишь нас всего надо назначить КРУ и проверить, финансируется больница или не финансируется, и куда идут эти финансы. Но никто этим не занимается, и никто не хочет заниматься этим. Потому что все знают, что это все с рук сойдет. Друг друга крышуют. Обращайся в обувь здесь крышуют. В же администрации то же самое крышуют врачи. Вот я вот такой проблемой. И вот уже полгода, 7 7 апреля, э, августа будет полгода, как умерла моя жена. И по сей день еще на судебную экспертизу так бумаги не направили. И в последний раз я обратился в дежурную часть Херсонской области по поводу того, чтобы мне объяснили все-таки, почему идет такая задержка. Мне прислали, что да, ваше дело рассмотрели, направленное дело опять на Кахок, то есть было затребовано, и снова отправлено на Кахок. Ну, на Кахок и опять так же самое и рассматривают. То есть контроль никакой не ведется за этим всем. Вот так у нас и поэтому люди не верят. Не верят в справедливость, и никто не обращается. Вот Мне говорят, это только у вас такой случай. А у всех остальных нормально, потому что никто не обращается. А я верю в то, что люди не обращаются, потому что не верят в справедливость. Не верят в то, что это самое. Хотя, да, доверить. Да, вот когда я посылал на клинику экспертную комиссию в Киев. Когда херсонская комиссия, это врачи, которые сейчас лечат вас, здесь лечат Херсоне, Они приехали в Каховку и дали заключение. Что э, помощь оказали вовремя, качественно и в полном объеме Вот так ответил Херсон Но когда я все-таки добился и посылал на Киев Мне все говорили, что это все бесполезно Ворон ворону глаз не выколет, ничего подобного Там люди, которые защищали честь и достоинство медицины Не какого-то там врача, который приспособился к врачам я не хочу сказать, что все врачи плохие. Нет, есть специалисты, но ни облздрав, ни министерство не хочет защитить, защитить честь и достоинство настоящих врачей. И вот эти э, врачи, которые это, у, у клиника экспертной комиссии, они сделали заключение, они не слушали никого. Есть бумага, есть истории болезни, и они по истории болезни вынесли заключение. Вот у меня лежит даже здесь даже заключение, и они там пишут, что... Не вовремя установили диагноз, не вовремя прооперировали, нарушение с выдачей медикаментов. Этого достаточно для того, чтобы привлечь врачей. Единственное следственному органу надо только установить, кто же эти были врачи. А это элементарно. Это запросить историю болезни, в истории болезни пишется, кто лечил эту больную. И, и, и послать на суд экспертизы. Вот так. Так что спасибо за то, что выслушали. и я думаю, что все-таки, когда люди будут больше обращаться, больше э, писать жалобы, я, я э, больше чем уверен, что все-таки обратят э, на это внимание. А э, вот эти обращения, они пройдут э, даром, потому что э, эти обращения э, мы строим будущее нашим детям, нашим внукам. И как мы его построим, так и будут жить наши дети и внуки.